Сегодня 8 июля 2016 года. Выехал на школьную площадку и решил поснимать своего верблюда или по-нашему кэмэл. Площадка не очень, но тем не менее выбирать не приходится. Посмотрим сейчас. Вот тут у меня уже и пассажир появился, сейчас мы с ним попробуем. Как тебя зовут? Богдан. Вот. А ты хочешь? А? А ты не хочешь прокопнуться? Я прокопнулась, но я на роликах. Все, посмотрим, что получится. Оп. Что можно сказать? Вот сейчас приехал после маленькой сессии. Конечно, окончательно говорить еще и рано. В целом аппарат оправдывает себя. Требуется еще доработка, доводка. Главное, нужна регулировка. А главное, нужно мозги включать. Много передач, и поэтому не сразу сориентируешься, что, куда и как включать. По большому счету, в одиночку на нем ездить нерентабельно. Тяжело. Он и сам по себе вес большой, и колеса все-таки большие. А вот вдвоем... Это не езда, а песня. Как я уже и говорил, аппарат хорош для людей с ограниченными физическими возможностями. Я уверен, что он будет популярный для любителей дальних путешествий. Вот я специально поставил багажник и на нем делаю рюкзак. Этот и второй мой Ева наверняка будет хорошо смотреться для проведения, скажем, тех же мероприятий, как велосвадьба. Прокат. Так куда угодно можно это. Сколько фантазии у кого хватит. Если она есть, конечно. Если IQ выше Плинтуса. Пока я свою деятельность свернул. Инструмента нет, запчастей нет. А ходить надрываться, искать клянчить, это не в моих правилах. У кого есть мозги, тот сделает. Машину, вот Алексей чтоб, со своими питомцами. Чтоб вас не задело. 4 апреля 2016 год. Сегодня хочу показать некоторые свои наработки. Одна из них уже известный Винкс, но хочу показать вот это. Если раньше я ставил промежуточную звезду 4051, пробовал 4851, сейчас поставил две спаренные на 52. Но в целом сегодня речь пойдет не о нем. аппарат я создавал для своей внучки на трехлетне качество в принципе за два года эксплуатации да я бы не сказал что два года но в целом он себя оправдал я считаю но благодаря этому прибору я для себя открыл новую вещь сейчас в кровороге много было разговоров о помощи инвалидам мне тоже пришла такая идея с которой я хочу сейчас поделиться вот эта каретка обычная стандартная приваренная к профилю поэтому если такую каретку установить у и вторую каретку здесь снизу Таким образом можно воплотить возможности людей с ограниченными возможностями. То есть одеваются шатуны и путем ручного вращения с передачей человек тоже может крутить педали. Другое дело, я не остановился на этом решил несколько усложнить и в то же время как бы усовершенствовать возможности таких людей. Ведь аппараты я строил не просто для катания, а для парка, а для дальних путешествий. Ну, сейчас продолжим, но это надо будет показать уже на другом аппарате. И это будет трайк. Трайк по прозвищу Camel. Дерблю. На трайке принцип тот же самый, что и на предыдущем. Устанавливается такая стойка. Шатуны, передача и пошкодное колесо. То же самое. Человек может вращая шатуны, приводить в движение аппарата. Другое дело, что если такую систему поставить впереди, обратите внимание на рулевое управление. Вот оно. Рулевое управление что это дает если такую систему установить впереди передавая передачу на нижний на, на нижнюю систему но при этом вот это все установить на шарнире чтобы она вот так шевелилась тем самым можно человеку с ограниченными возможностями то есть человек без ног, он может не только крутить, двигаться, но может и управлять всем прибором. Так что такую систему практически можно установить на любом трайке, на любом квадрике, да на любой, ну, на лиге ради только там сложнее, там сложнее держать равновесие. А так в целом, к сожалению, Свою деятельность я, можно сказать, закончил, отсутствие средств, тут всех этих способностей, не дают мне возможности продолжать данные работы, поэтому я свернул. Одно, а второе, если все переделаю, то молодым делать будет не нечего, пускай немножко мозгами молодые пошевелят, а я... Посмотрю, что из этого получится. Да. Спасибо за внимание. К сожалению, у меня помощника нет, все приходится делать одному, поэтому я аппарат поставил там дальше. Сейчас пойду, проедусь на нем, спущусь, во всяком случае, и до гаража. такие пироги ну вот приехал на школьную площадку и хочу здесь снять маленький ролик посмотрим что получится Мама с дочей. Вот. Завтра Еве 5 годиков. А сегодня они с мамой катаются. Папа, дядя. Вот. Это первый раз, они Папа, еще. еще опыта нету. Для первого раза нормально. Вот и папа подошел. Вот так мы с Евой котим, котим, пока не раскотим. Кошачий веломобиль. Нравится он ему. Да, тишина, заедем. Liga gotcha aí,